Сорока защищает свою территорию. А у нас новые гости. Белочка прибежала. Надо ее орешками угостить. О, спрыгнула таки. На нашу сливу. Не хватает на эту белку нашей доски. Она бы ей показала, почем в Одессе рубирует. Ветки дрожат, а она уже на орехе. О, нашла дупло. Вылезла с другой стороны, у нас там три отверстия. Прикольно. Думала, может, там спрятали орешки для нее в дупле. Какая она потешная.